Камера готова? Задняя проекция? Пошла музыка? Мотор! Легенды Голливуда Стэн Лорел и Оливер Харди сегодня прибыли в Великобританию в рамках национального турне. Мы здесь лишь до тех пор, пока не пригласят в новую картину. Прослежу, чтобы турне прошло как по маслу. Вот она какая, Эйфелева башня. Какая прелесть, что вы еще держитесь. И даже шутки все прежние. Вот они. Прекрасный прием, правда, Ида? Да уж. Два дуэта по цене одного. Основаны на реальных событиях. Пустовато вчера было. Может, никто уже не хочет смотреть на Лорела и Харди. Две стороны. Он не слишком сильно на тебя давит. Ты знаешь, Стэна. Величайшего в мире дуэта. Ты мог попрощаться с Оливером давным-давно. У нас все шло хорошо, но ты затаил злобу, потому что я снялся без тебя. Я потерял покой и сон, когда узнал об этом. Ты просто лентяй, тебе повезло, что меня встретил. Повезло? Провел жизнь с человеком, который прячется за печатной машинкой. Ты предал меня. Предал нашу дружбу. Ты бездарь. От сценариста Филомены. С вашим заболеванием нельзя выходить на сцену. Я люблю тебя. Но я не стану смотреть, как дурацкое турне загоняет тебя в гроб. Не стоило ехать в это турне. Я люблю его, Ида. Даже не думаю уезжать без меня. Шоу должно продолжаться. Стив Куган. В наших фильмах есть только мы двое. Джон Си Райли. Мы все друг для друга. Я ни о чем не жалею. И ты тоже не жалей. Дамы и господа, мистер Стэн Лорел и мистер Оливер Харди. Стэн и Олли. Я буду по нам скучать. Конечно, будешь. Скоро.